It's been a nice start to the Bellator career with 3 wins. I guess, how have you felt about your performances and kind of getting used to life in Bellator so far? Мы рады вас видеть в Беллаторе, как бы у вас опыт, который у вас прошел. Как у вас впечатление о лиге на момент? На данный момент хочу сказать, что гран-при, в котором предстоит мне участие, наверное, одно из самых громких событий. Вот, и у меня с каждым моим боем остаются впечатления об этой организации все ярче и ярче, потому что первый бой, когда я сделал, это был ковид. Я вообще не понял, как мой бой прошел. То есть я зашел, подрался, не было зрителей, не было поддержки. И меня сразу же вывели из зала, я победил, был свободен. То есть на тот момент я даже не понял, где, как и зачем, не прочувствовал даже. Потом следующий бой, и в третьем бою я, наверное, в бою с Брэндоном Примусом больше испытал все эмоции, которые хотел испытать за все эти 3 боя. И на сегодняшний день участие в гран-при, наверное, также меня мотивирует и вдохновляет. It's been a long way coming since the first fight was COVID times. There was no audience, nobody in attendance, so I didn't quite understand what's going on. You know, I won and then they took me right out. I didn't get to enjoy my emotions. And then pretty much on the third fight, when it was with Primus, I kind of got into the feel of it and I kind of start feeling myself. And obviously now going to Grand Prix, this is the greatest thing Bellator could put together. You know, all the guys are top world level athletes. And definitely I'm excited to be here. That's kind of what I wondered, if this felt like a bigger fight or a bigger moment because we're here in San Jose, because it's the start of this Grand Prix. I mean, does this feel like a big moment in your career? Да, я как раз к этому и вел, Гран-при. То есть вы чувствуете, что это может быть на данный момент один из самых больших боев в вашей карьере? Да, это самый большой бой в моей карьере. И в целом, наверное, событие самое большое, которое у меня будет в карьере. У меня, хочу обратить внимание, что у меня не было 5 раундовых боев, поэтому для меня это тоже имеет значение, и определенный опыт впереди меня ждет, к которому я готовился и с нетерпением жду. Definitely, Grand Prix is very exciting. It's an unparalleled event. Nothing like that happened before. Plus, for me, it's a great opportunity. And I think it's, and again, keep in mind that for me, it's the first time fighting 5 rounds. So that's a great experience. I'm going to learn a lot from that. And again, I'm looking forward to that. 8 incredible athletes in the field. There's no easy matchups whatsoever. But I guess, what did you think about this initial matchup as the first one? Много бойцов участвует в расписании Гран-при. Вы не знали, кто у вас будет первым оппонентом, когда вы узнали, что вы, какое ваше мнение о вашем первом сопернике? Мое мнение было первое о сопернике. Конечно, крепкий парень, крепкий, серьезный оппонент. И скажу честно, что я задумывался о том, что мы с ним все-таки подеремся, когда Тофика только подписали. И он победил Сидни Аутло. Я в тот же момент подумал, что, скорее всего, мы с ним подеремся. И я думал, что этот бой состоится претендентский, но так получилось, что мы в первом бою, в гран-при, но все же этот бой все равно будет. I knew Tofik before as a fighter, and once I learned that PFL signed him up, I kind of had a feeling we might cross paths at some point. I just didn't realize it's going to be our first matchup. I thought maybe that's going to be later on towards maybe the belt kind of take. But he's a great fighter, and it's going to be a great opportunity for me. You two guys aren't the most famous guys in the United States, but I feel like the hardcore fight fans are like saying this is the best fight of the weekend. I mean, are you feeling that energy, and does that mean something special that maybe there's bigger names out there, but hardcore fight fans are really tuned into this one? Ваши имена достаточно новые в Штатах, но как бы уже многие начинают вас узнавать больше и больше. Понятное дело, что другие ребята, может быть, более известны, но мне кажется, это очень хороший такой у вас получился, то, что вас вместе поставили, это достаточно такой хорошая комбинация. Вы считаете, как бы у вас хороший бой получится? Я хочу сказать, что, наверное, любая организация в мире готова заплатить большие деньги за этот бой, чтобы свести таких двух спортсменов. Я нисколько не умаляю ни свои, ни Тофика заслуги, поэтому я знаю, что такие бои организовать очень тяжело, и любая организация в мире заплатит за этот бой большие деньги. I think fights like that are pretty much going to be good in any league. It's just the level of Tofik. Again, I don't want to by no means underestimate him, and I think I'm a great fighter, and a lot of many organizations would pay good money to see fights like that. So again, kudos to Bellator for organizing all this. Last thing for me,
I guess, what would it mean for you to win this Grand Prix? I mean, of course, you'd walk away as a champion. You'd have an extra $1 million in your pocket. But what would it mean to beat three very tough opponents and win the Grand Prix? Если вы закончите победителем, соответственно, вы получите бонус миллион. И что для вас будет вообще означать, что вы пройдете через трех таких соперников? Для меня будет означать то, что я трудился все эти годы не зря. Все это было не зря, вся моя подготовка, которая шла к очередным боям. Все, что я делал с самого начала своего детства, с первых занятий моих карате, когда я ходил, приезжал на маршрутке, там, на автобусе, на соревнованиях, когда были какие-то неудачи, поражения, проигрыши, травмы. Все это было не зря. И тогда я пойму, что я к этому пришел, я это заслужил, и я рад, я буду рад этому моменту, что у меня будет пояс на Майтале. This is expected outcome of all the hard work that I put. We go back to when I started taking karate classes as a kid, you know, taking a bus, any weather, going for training, putting all the hard days and night. It's been a lot of work in the making, and finally I see it's paying back. This is a unique opportunity, and again, if I win, I'm going to prove myself that that was not in vain, that, you know, all those training that I put in the past, they're going to pay off. So for me, that definitely is a pinnacle of all my training coming into fruition. Was your training any different because of the fact that this is a tournament and you know that you have an unknown next date on the calendar if you win on Friday? And then second part to that is, how hard is it to not look ahead at the potential of who your next opponent could be and only focus on what you have to do on Friday? Учитывая формат турнира, это как-то повлияло на вашу подготовку? То есть вы не знаете, кто будет еще следующим оппонентом? Опять же, сложно ли вам не задумываться, кто потенциально будет вашим следующим оппонентом? Как-то вы поменяли свои подготовки в связи с этим? Нет, ничего не менял. В первую очередь, наверное, я ориентировался в этом турнире на то, что все бои будут пятираундовые. Я начал подготовку в Среднегорье, то есть поднялся на среднюю высоту и там начал свою подготовку, набирать физические кондиции, потом уже прилетел сюда, в Штаты, для спаррингов и активной работы уже под соперника. За спину своему сопернику не заглядываю, не рассматриваю следующих оппонентов, тем более, что пока даже непонятно, когда они подерутся. Поэтому все усилия брошены на 10 марта и на Тофика Мусаева. As of now, I'm not trying to look past my current opponent. I'm, you know, getting ready for March 10th, so that's my primary goal right now. And when it comes to training, a lot of effort and thought was put into the fact that those are all going to be five-round fights. For me, that's very important, you know, because it's going to be much longer, extra two rounds. Since I knew it's going to be different altitude, I kind of started training in mountains just to make sure, you know, I'm kind of prepared for this side of the country and I don't feel too out of place. Over here. So you kind of just touched on it. This is your first time fighting in California, not fighting at the Mohegan Sun for Bellator. How are you enjoying the California sun? Поскольку это ваш первый бой в Калифорнии, то действительно уже другая погодные условия, другая высота. Как пока ваша происходит здесь акклиматизация и как вы было время насладиться Калифорнией? Я прилетел немного раньше, чем все остальные бойцы. Я прилетел в субботу, постарался прилететь за неделю до своего боя, чтобы привыкнуть к часовому поясу, потому что я находился до этого месяц в Майами, и разница с Калифорнией 3 часа. Вот. В Калифорнии я не первый раз, я был в Лос-Анджелесе, и также я был уже до этого здесь, в АКА тренировался на протяжении 3 недель, это был 18-й год, то есть я уже был в Сан-Хосе, был в Сан-Франциско, и мне отрадно опять сюда вернуться. Well, when it comes to this fight, I came here a little bit earlier than other guys. I flew in on Saturday just to make sure, you know, I acclimate, and considering time difference, time zones. But that's not my first time in California. I was here before in 2018. I trained with AKA, so I was in San Jose, I was in San Francisco. Kind of enjoyed the state. Yeah, it's a great nature here. And last one for me. I want to read you the caption you have on Instagram. Sorry if this doesn't translate correctly. It's better to flash brightly and burn to the ground instantly than to realize life has passed you by. Can I ask why that quote means so much to you and why you chose that one?
Вопрос касаемо того, что у вас в Инстаграме стоит в заголовке, что лучше загореться, да, то есть и медленно отлечь, чем наоборот медленно. Почему вы выбрали именно эту фразу, что она для вас означает? Я считаю, что придерживаюсь правила в жизни, что надо действовать, и нельзя сидеть на месте и ждать от судьбы какие-то подарки. Поэтому надо использовать те возможности, которые у нас на сегодняшний день есть. У меня есть опыт в жизни, когда я какое-то время сидел и ждал, когда же меня подпишет UFC. То есть мне обещали, и матчмейкер писал, мы его сейчас подпишем. И сначала был ковид, сначала была у меня травма, потом был ковид. И я должен был дебютировать на втором турнире в России. И все это как-то откладывалось. Я сидел, ждал, когда же я подпишусь в UFC. И потом я понял, что смысла нет ждать, надо использовать возможности, которые есть на сегодняшний день. И я рад тому, что я оказался в Беллатору, имею хорошие условия. И увидите, что я сейчас нахожусь в одном из самых ярких и громких событий, которые вообще существуют в мире легкого веса. Это Гран-при. That quote alludes basically to the notion that be resourceful, kind of life gives you lemons, make lemonade. So that's what happened with me when I was waiting around, sitting for UFC contract that they promised, and it was not coming into fruition. I spent a lot of time being inactive. So in a way, looking back, I'm very thankful that I'm being in this Grand Prix, which is like world level event, and maybe that was meant, for me that I didn't go that way and I ended up being here. But again, I mostly believe in that we should not waste time, and whenever you have opportunities, you should just go for them, and make the best out of it.